Как сказать Лору в Южной Корее, что у вас аллергия? У меня аллергический ринит. Ринит по-корейски будет 비염. 비염. У меня сопли текут. По-корейски сопли текут будет 콧물이 나와요. 콧물이 나와요. У меня кашель. Кашель по-корейски будет 기침. 기침. Чихаю я. По-корейски чихать будет чечеги. чечеги. Глаза чешутся. По-корейски чешутся глаза будет 눈이 가려워요. 눈이 가려워요. Доктор, а еще у меня воспаление хитрости с радикулитом копчика. Поделись этим видео, чтобы как можно больше людей правильно выражали свои симптомы. Так что изучайте и не чихайте.